Здравствуйте, шалом лахем. Мы продолжаем изучать пословицы и поговорки на иврите. Соф маасе бемахшава тхила. Конец дела по обдумыванию сначала. По смыслу 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Ада хатуна яавор. До свадьбы пройдет, до свадьбы заживет. Альтам вереах эйн литвакеах. О вкусе и запахе не спорят. На вкус и цвет товарища нет. Здесь слово литвакеах дословно переводится как спорить, не спорить. И высокий стиль, можно сказать ло литвакеах, можно сказать эйн литвакеах в высоком стиле. Им аохель бахатеавон. С едой приходит аппетит. Аппетит приходит во время еды. Цухек, миши цухек, ахарон. Смеется тот, кто смеется последний. По смыслу хорошо смеется тот, кто смеется последним. Аль роша ганав боэр акова. На голове вора шапка горит. Тоханим маем. Толкут воду. Толочь воду в ступе. Перца корет леганав. Щель зовет вора. Ворует то, что плохо лежит. По смыслу. Ло коль даваршину цец гузаав. Не все, что блестит, золото. Атапуах ло нофель рахок мяэц. Яблоко не падает далеко от дерева. По смыслу. Яблоко от яблони недалеко падает. Нихье венир э. Поживем и увидим. Поживем, увидим. Мы на сайте ahas.org. С вами был Марк Харах. Записывайтесь на мой канал. Буду вам рад. Спасибо за внимание.